Угу. Важно очень признать, это все не дураки. Ну, это все умные люди с английским языком, начитанные, образованные. Вот что очень важно понимать, что это не шариковы. Шариковы такого бы там сложно думать. Шариковы просто вопрос, как пропитание, чем yeah, yeah. это, сложнее. Это интеллектуальная слуга власти, создание картины мира, которая легитимизирует. Это природа украинского государства, такое, как оно создано после независимости, то, которое не в состоянии сейчас обеспечить самостоятельное свое существование. Даже при этом, даже при этих условиях о коррупции мы не говорим. То есть это священнее, чем государство, потому что нам не дадут денег. Это такое цинизм и бесчестие? Спокойно заявлять такие слова, и за этим нет никакой внутренней моральной там, оценки. Да, за... не возмущают. Нет, нет нету, нету массовых возмущений. Нет, не, не будет и... демократии. Эти люди будут у власти, при не власти носят никакие реест... Не, с рады, не, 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 Хотя, не смотри, Помнишь, президент? У него была такая чудесная инициатива приравнять коррупцию, даже в не да, как-то. Ну, сказать. да, президент предлагал это. Но он в какой-то момент он принял решение, что типа надо как-то заговорить эту тему. А эти люди зрадники, по сути, они полностью соответствуют определению президента, что это зрадники. То, защищают, коррупции. они защищают коррупционеров, хотя президент хотел приравнять это к зраде. Вот кто национальная зрада. Вот они. Они выглядят красиво, они выглядят упитанно, они говорят хорошим языком, пишут хорошие тексты. Если не хочешь, чемодан вокзал Варшава. Да, президент Украины Владимир Зеленский заявлял 27 сентября 23 року, а еще инициирует законопроект про приравнивание коррупции до державной зрады на период военного стану в Украине. Мы можем теперь официально, практически полуофициально, назвать эти фамилии зрадниками. Же так. Получается, защищают они коррупцию, получается, ну вот, президент Украины, как помнишь, на основного нашего президента, «думайте». Да. Вот думайте. Вот люди защищают коррупцию, коррупция, коррупция это национальная это зрада. Они говорят: не выдавайте информацию о коррупции. Да. А некоторые прямо говорят, давайте сплотимся с ворами». Нам главное отстоять, что отстоять коррупцию. Э, ту коррупцию, которую вы будете заниматься и дальше, если во время войны вы не собирались ничего делать, вы и дальше будете ее делать. И, по сути, противоречит президенту, президент. Против да, президент да, президент, да, президент надеется, как светлая фигура, что у нас лучше законодательство. Потому что она лучше. Если бы у меня была возможность с президентом сказал посмотрите внимательно на тех людей, которые вас подставляют. Ужас, подставляют перед американским президентом Трампом. Угу. То есть они все делают, как будто бы американский президент Трамп и его финансовая разведка, идиоты что они не знают, что происходит. Финансовая разведка Соединенных Штатов. Они знают, что президент Зеленский не знает, я думаю. И это связано с их интересами, с их деньгами. И сейчас они еще и Трамп начинают поднимать все документы публиковать. И вот эти вот люди, которые презентуют себя как интеллектуальные элиты Украины, они как бы буквально предлагают, смотрите, не говорите там, потому что а те узнают, там, в Америке, что у нас коррупция, которую мы знаем, но мы молчим. Вот такое провинциальное жлобство. Так, Сильно соседи не побачить там, что то Не надо выносить ссоры за сбор. Зб... Ну, то есть, зб... вот, Вот, это вот, Но оно красиво сейчас выглядит, ну в красивой форме, хорошо звучащие, хорошо говорящие люди. А на самом деле вот, стратегически получается, когда они пишут эти тексты, они глупые, они что, действительно думают, что значит, американцы не понимают, о чем идет речь. То есть после таких заявлений рассказывают, еще больше, это они как раз создают э, впечатление, что здесь э, ну, глубоко коррумпированное государство без какого-либо шанса на изменение. Да, но это все делает нам как бы, ну, службу только в одну сторону. Да. В тот момент, когда американцы будут с нами условно предлагать или там, нам сделку в ультимативной форме, защищая собственные интересы внутри. Они будут с местными, знаешь, как вот, э, а с африканскими. Понимаешь? Да, приезжали торговцы. Да. они же не, за, не ходили по Африке захватывать э, да. э, по товар. Они покупали у местных князьков, которые захватывали рабов у конкурирующих племен. Да. Ну, здесь в данном случае это Кстати, там. тоже понимаешь, вот я, наверное, думаю, что в африканских отношениях там тоже были такие как бы, люди, которые писали, что рабство ⁇ это вообще-то основа нашей как бы, цивилизации, демократии.